Добрый день, сейчас будем завести, у нас какой-то стук, мотор Opel Vivaro 2.0 дизель. Будем завести машину, сейчас попробуем. Какой-то посторонний звук в моторе. Так, такой вопрос. При запуске мотора надо долго ждать. Я думаю, слышно на камере, но все-таки я вот так дам немножко газу. Вот такой вопрос. Такой, как вы слышали, звук в моторе. А, да, по поводу того, что она дымит или не дымит. Сейчас попробуем. И напишите в комментарии, как вы думаете, что может быть с мотором. Вот, долго надо ждать. Вот я про это и говорил. Долго по поводу того, что она дымит или не дымит. О, да, дымит тоже. Кстати, такой вопрос. Она дымит. Буду ждать ваши ответы. Очень интересно, пожалуйста, кто как, кто думает как, с чем это связано. Пожалуйста, напишите.